Я так долго искала тебя среди толпы, тех мужчин, что совсем были мне безразличны. Среди будничных дней, городской суеты, среди весны и зимы, погоны различные. Я искала тебя и все время звала, но в ответ тишина и безмолвие горечь. Я снова и снова искала тебя среди всех моих близких, друзей и знакомых. И даже во снах я искала тебя. В лабиринтах души мимолетный твой образ, нечеткий, размытый. И только глаза, глаза твои сердце навечно запомнят. И я знаю, как будет наш выглядеть дом. И что будет тот дом, всегда полон друзьями. Знаю каждую комнату, каждый проем, ведь это в душе все хранило годами. И когда, обессилев от поиска я, раз последний решусь поискать среди прохожих, вдруг почувствую сердцем в толпе я тебя и застыну, чтоб ты мог почувствовать тоже. И когда подойдешь ты ко мне не спеша и посмотришь в глаза, и обнимешь за плечи, и вдруг скажешь: